Друзья, всем привет! Если вы столкнулись с подобным шумом в системном блоке вашего компьютера, то дело однозначно мы имеем вот с данным товарищем. Такие звуки может издавать один из кулеров, установленных внутри вашего системного блока. Друзья, лечится это очень просто, и в дальнейшем видео я вам покажу и расскажу, как все это сделать. В моем случае такой звук издает кулер, расположенный в блоке питания. И чтобы нам до него добраться, необходимо открутить 4 болта на заднем корпусе системного блока. Далее отсоединяем все ненужные проводочки, которые подходят к блоку питания. После того, как извлекли блок питания, на его корпусе выкручиваем 4 винта. Далее снимаем крышку корпуса блока питания. Отключаем штекер питания кулера и, вооружившись кисточкой, очищаем от пыли и грязи всю внутренность. После этого выкручиваем 4 винтика, которыми сам кулер крепится к корпусу блока питания компьютера. Вот так выглядит возбудитель нашего спокойствия. С помощью подручных средств аккуратно снимаем данную наклейку. Я использовал канцелярский нож. Под этой наклейкой располагается резиновая заглушка, которую нам тоже предельно аккуратно нужно снять и извлечь. И в это окно нам необходимо поместить смазку. Я использовал масло, которое использую для смазки машинок для стрижки волос. Буквально 2-3 капельки. После этого тщательно собираем все в обратной последовательности и запускаем компьютер и наслаждаемся тишиной. Друзья, данную процедуру я проводил также в первый раз. Посмотрел ролик на YouTube и отважился это сделать. Ничего сложного нет, как говорится, колхозим вместе. Итак, друзья, вот такой вот нехитрый способ ремонта кулера блока питания компьютера, так сказать, буквально за несколько минут, дешево и сердито, а самое главное своими руками. Спасибо за внимание. Если видео понравилось, оставляйте лайки, оставляйте комментарии. Всем спасибо, всем пока.